горах на скале о беспутствах мечтая, сидела измена, худая и злая. А рядом под вишней сидела любовь, рассветное золото в косы вплетая. С утра, собирая грибы и коренья, они отдыхали у горных озер и вечно вели нескончаемый спор. С улыбкой одна, а другая с презреньем. Одна говорила: на свете нужна верность, порядочность и чистота. Мы светлыми, добрыми быть должны, в этом и красота. Другая кричала: пустые мечты! Да кто тебе скажет за это спасибо? Тут право от смеха порвут животы даже безмозглые рыбы. Жить надо умело, хитро и с умом. Где быть беззащитной? Где лезть напролом, а радость увидела — рви, не зевай, бери! Разберемся потом. А я не согласна бессовестно жить. Попробуй быть честной и честно любить. Быть честной? Зеленая дичь, чепуха! Да есть ли на свете что выше греха? Однажды такой они подняли крик, что в гневе проснулся косматый старик. Великий колдун, раздражительный дед, проспавший в пещере 3000 лет. И рявкнул колдун: это что за война? Я вам покажу, как будить колдуна. Отныне, чтоб кончить все ваши раздоры, я сплавлю вас вместе на все времена. Схватил он любовь колдовской рукой, схватил он измену рукою другой и бросил в кувшин их зеленый, как море. А следом туда же и радость, и горе, и верность, и злость, и доброту, и дурман, и чистую правду, и подлый обман. Едва он поставил кувшин на костер, дым взвился над лесом, как черный шатер, все выше и выше до горных вершин. Старик с любопытством глядит на кувшин. Когда переплавится, все перемучится, какая же там чертовщина получится? Кувшин остывает, опыт готов. По дну пробежала трещина, потом он распался на сотню кусков и появилась... женщина.